Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас 8 февраля, среда. Как всегда, последнее известие. Начать хочу с хороших известий. Такое впечатление, что мы с вами не напрасно тратим здесь время на этом канале. И то, что мы с вами обсуждаем, через некоторое время, может быть, даже через несколько, через недели или месяцев, все-таки сбывается. Сегодня у нас пойдет речь для начала о ракетах Smart Storm Shadow или «Скалп». Я вам напомню, что впервые об этих ракетах, вернее, о намерении их поставок в Украину, я вас проинформировал в видео 262 от 5 июля прошлого года, когда буквально накануне, за день до этого, в Лондоне состоялось, как мне сказали, секретное совещание «Кобры». «Кобра» – это узкий состав британского правительства, в который входят ключевые министры обороны, иностранных дел, а затем представители спецслужб, то есть силовых ведомств, которые собираются, когда решается вопрос о национальной безопасности страны. Такая же кобра, допустим, созывалась, когда разразился скандал с применением россиянами. Российскими спецслужбами Полония в центре Лондона, в результате которого был убит Александр Литвиненко. Так вот, тогда было принято ряд секретных решений, одно из которых просочилось, и я вам о нем доложил: речь шла о поставках ракет Storm Shadow или Скалп Украине. Напомню, что это такое: это крылатые ракеты среднего радиуса действия. Почему среднего? Потому что их дальность в нормальной, в обычной комплектации 56, 560 километров, то есть больше 500, а значит, это уже средняя дальность. Ну, а с баком, который навесить очень просто, ракета летит на расстояние до 1000 километров. Производство Storm Shadow совместное британское французское Ну и... Вопрос стоял тогда, каким образом значит, организовать их доставку к цели. Я имею в виду уже в боевом применении, потому что доставка в Украине планировалось осуществить по воздуху. Так вот, поскольку это возду, ракеты воздушного базирования, э, при, была предпринята попытка модернизировать э, два или три украинских СУ-24. Там нужно было сделать специальную подвеску под крылом, с которого, значит, можно было бы запустить эту ракету. Но что-то там пошло не совсем удовлетворительно. Короче говоря, эти самолеты отправили в Польшу, над ними поработали, вроде что-то приспособили, но не так хорошо, как этого хотелось бы. И вот сейчас мне сообщают, что принято решение о поставках Этих ракет сейчас в срочном порядке, с тем, чтобы успеть контрнаступлению ВСУ на позиции Орка в Украине, или же к началу ожидаемого и рекламируемого наступления российских войск, о котором я скажу немножко дальше, который тоже ожидается где-то к концу февраля, начале марта, на этот раз вопрос с, какой платформы запускать, был решен кардинально. Как мне сообщают источники, которые раньше не подводили, вместе с этими ракетами принято решение поставить четыре истребителя НАТО. Это будет или Торнадо, или, возможно, даже Еврофайтер. Для того, чтобы запускать эти ракеты с этих вообще с любого воздушного судна, приспособленного для этой цели. Нужно научить летчика только взлетать и садиться. А в промежутках, после того, как он взлетел, нужно нажать на одну кнопку. Эта кнопка выпускает эту ракету, освобождает от подвески, а дальше она автоматически летит в цель. При поражении она оставляет после себя воронку диаметром где-то 30 метров, Ракета предназначена для поражения стратегических и крупных военных целей, в том числе хорошо укрепленных. Ну и она э, имеет в своем механизме специальный предохранитель для того, чтобы значит, удар, ошибки не наносился по гражданской цели. В случае, если она пролетает военную цель по какому-то там, по каким-то соображениям, цель исчезла, да, передвинулась. Тогда она направляется в то место, где нет гражданских целей, и там, значит, она сама ликвидируется. Ну и теперь, значит, в связи с самолетами, самолетами, значит, в связи с тем, что для этого управления этими самолетами не нужно быть асом, предполагается, что подготовка украинских экипажей для их управления займет может быть, две недели. За эти две недели опытным пилотом украинским достаточно будет, чтобы освоить в совершенстве операцию по взлету и посадке. Что это дает ВСУ накануне решающей битвы? Поскольку вместе с баком, как я вам сказал, дальность ракеты 1000 километров, а без бака 560, то есть это дальше значительно дальше, чем вожделенная Атакамс, то поступление на вооружение ВСУ этих ракет означает, что весь Крым, даже Новороссийск, становится в радиусе действия, оказывается в радиусе действия этих ракет, и даже Москва. И, видимо, этим объясняется, почему в срочном порядке последние недели Руководство Мордора начало разворачивать системы противоракетной обороны в центре Москвы, включая СС-300, СС-400 на площадях и даже какие-то установки там на крышах. Вряд ли это, конечно, их спасет, по идее, потому что ракета эта летит крайне низко, и все эти хваленные российские ракеты противоракеты вряд ли что-то смогут сделать против нее. То есть Кремль, Путин в панике. Решение о поставках этих ракет последовало за известной и произвед, произведшей большой резонанс статьи генерала Залужного, генералов Залужного и Забродского, которых они просили западных союзников поставить прежде всего ракеты средней дальности. Именно средней дальности. Они к ним относили также атакам, хотя атака, по большому счету, ракета малой дальности. Но, тем не менее, идея состояла в том, что ВСУ нужно прежде всего больше, то есть более нужны ракеты средней дальности, чем авиация. Это нужно для того, чтобы отрезать тылы российских войск от их передовых линий, для того, чтобы их отодвинуть от передовых линий на 300 километров в случае с Атакамс. Ну, а что касается Storm Shadow или Scalp, то их теперь придется отодвигать на расстояние минимум 560 километров тылы от передовых позиций, а то и на тысячу. Ну, вы имеете, что такое тысяч, да даже 560. Я вам скажу, вот расстояние от Харькова до Москвы 648 километров. То есть, в принципе, с баком она туда спокойно летит, еще обратно может да, до, до, до Украины э, вернуться. Я имею в виду самолет. Значит, самолет Торнадо, как мне сообщает, сейчас я вам точно скажу, сколько ему лететь. А Торнадо летит до Украины. Это из, из, из Великобритании для переброски: меньше двух часов. Так, с Украины до Москвы ему лететь все равно где-то час и не больше. Таким образом, значит, практически взламывается вся нынешняя стратегическая ситуация на поле боя. Весь Черноморский флот оказывается в западне. Его теперь не спасает даже порт Новороссийск, а из Черного моря выйти не так-то просто, учитывая, что Турция закрыла проливы для военных кораблей «Босфор» и Дарнанеллы. То есть ни туда, ни сюда, а вся территория фактически простреливается, или она находится в зоне НАТО, имеется в виду западная. Черноморье, или же она будет в, ра в радиусе действия ракет Storm Shadow. Ну и вообще тылы, надо теперь вот эти тылы в Крыму, которые активно использовались для э, логистики для поставки боеприпасов, горючих смазочных материалов для передовых позиций, орков в, на Донбассе, также в районе Запорожья, на левобережье Днепра, в районе Херсона. Все, что шло из э, Ростова-на-Дону, из Крыма, все это теперь в радиусе действия этих ракет. Повторяю, их переброска, а также окончательная подготовка экипажей, украинских экипажей, должна завершиться Максимум, как мне сообщают, в течение двух недель, то есть до решающих битв все должно быть на месте. Что касается планов России, то как э, свидетельствует о том сведения, поступающие из Москвы, якобы орки планируют начать наступление примерно через 2-3 недели, ну и вот мне вспоминается та статья, вернее интервью Роберта Гейтса, который, о котором я вам рассказывал несколько дней назад, который умный Гейтс сказал, что сейчас самое главное это время. Время отсчет пошел на дни. Сейчас нужно гнать все самолетами. Вот самолетами все это и собирается гнать. Самолетами торнадо. Путин должен быть в бешенстве, поскольку все это, вот это решение, оно последовало после того, как на территории Польши приземлились восемь новейших американских истребителей пятого поколения F-35. Восемь штук. Четыре – это предназ... то, что предназначено для выполнения боевых заданий, боевых задач, это патрулирование восточного фланга НАТО, с глубиной контроля вглубь территории Белоруссии и России, а четыре предназначены для тренировок, для тренировочных полетов э, пилотов стран НАТО и, возможно, одной не страны НАТО, но очень дружественной НАТО страны. Истребители, эти поставленные из Нидерландов, которые таким образом, как говорится, вносят свой вклад в выполнение задач блока на восточном фланге. Подчеркивается, что это решение и это размещение развертывание последовало в результате неспровоцированного нападения Российской Федерации на Украину. Вчера состоялось очень важное событие, имело место. Это обращение президента Байдена с Конгрессу к народу США о положении дел в Союзе. Я помню... Блестящее выступление на эту тему в свое время президента Клинтона, который начал с того, что положение нашего Союза блестящее. У нас нету ни цента внешнего долга. Это действительно было уникальное время, сейчас не то, но как сказал Байден, ситуация стабильная, вернее, хорошая, отличная, потому что у нас есть американская душа, у нас есть американский хребет и вера в свое предназначение. Ну, помимо этих разговоров, главное, что там прозвучало, это открытие, второй, это открытие предвыборной кампании Байдена. Хотя об этом пока еще, вот на этот момент, как я записываю это видео, об этом не сообщалось. Судя по всему, Байден принял это решение, несмотря на то, что две трети американцев по последнему вопросу считают, что ему не стоит идти на этот срок, на второй срок. Не потому, что он там плохой или с экономикой плохо, с ней оказалось лучше, чем ожидалось, а потому что в конце второго срока, если его переизберет, ему будет уже 86 лет. Он уже самый, самый старый президент Соединенных Штатов. В общем, как-то это ни к чему. Я тоже считаю, что надо бы другого выдвигать от демократической партии, но проблема в том, что второго другого нет. Такого, который бы оказал серьезную значит, э, э, конкуренцию, скажем, кандидатов от республиканцев из штата Флориды, Десантису. Я рискну предположить, что Байден может победить. Только в одном случае, если республиканцы выдадут своим представителям Трампа. Потому что у Трампа негативный э, рейтинг. Он выше, чем у Байдена. И Трамп здесь воспринимается как страшный сон. Не только демократами, не только независимыми, но в том числе и так называемыми неорегонистами то есть это представителями здравомыслящего крыла республиканской партии. В ходе своего выступления, что для меня было важно, по-моему, эко помимо экономической ситуации, вас это, в общем, должно мало волновать, э во внешней политике он упомянул две вещи. Первое это Украина. Он обрушился на Путина несколькими фразами, но очень такими зубодоробительными, и сказал, что, да, вот как он сказал, это очень важно, впервые я такой услышал от офици официального представителя США мы восстали, вернее как, мы встали против России. Когда Путин совершил агрессию, мы стали против него. То есть не Украина, не мы помогли Украине, не мы союзники там, а мы стали. Я не знаю, как это будет или не будут обыгрывать на российских пропагандистских каналах, но фактически он сказал, что Соединенные Штаты ведут, ну, не войну, но противостоят. Мы, против... Мы Америка, противостоим Путину. Но помимо того, что он все остальное сказал, то есть можно прийти к выводу, что Путину в результате этого противостояния будет кирдык, потому что Байден неоднократно говорил, что мы самые сильные, нас не сломить, вот у нас это душа, мы верим в свое предназначение. И, сказал он в заключении по поводу Украины, мы будем с Украиной столько, сколько потребуется. Там же находилась посол Украины в Соединенных Штатах госпожа Маркарова. Она встала по просьбе президента США с места. Раздавались бурные аплодисменты, республиканцы, присутствующие там, и демократы, практически овации. Она была, видимо, очевидно тронута таким приемом, Прикладывала руку к сердцу, на глазах ее были слезы. В общем, такой был сильный эмоциональный момент, который любят американцы. Это был как бы апофеоз Украины. Да? Это был второй раз, потому что, если я не ошибаюсь, это второй раз, когда во время войны госпожа посол в Конгрессе Соединенных Штатов, она звезда здесь. Я не помню таких случаев, подобных, когда иностранный посол два раза подряд приглашался в Конгресс и ему устраивали такие овации То есть это хороший, так сказать, хороший задел, хороший шаг к тому, что Укра... что Америка, несмотря на группу оголтелых, которые вчера там визжали, кричали по разным поводам, вот, несмотря на группу этих э, отмороженных, как говорится, все будет в Украине. Все, все должно быть хорошо. Тем более, что на сегодняшний сля сразу после этого, кстати, Байден там еще говорил о той коалиции, которую Америка сплотила для поддержки Украины. И на следующий же день, то есть сегодня вот британское правительство принимает, в принципе, решение о поставке ракет среднего радиуса действия. Это должно, вот поставка именно этих ракет среднего действия, прежде всего этого вида вооружений, должно понравиться руководству ВСУ, потому что, как я понимаю, и как это оценивает западный специалист, это прежде всего то, что нужно. Разговоры там о F-16 ⁇ это долгоиграющий проект, потому что там нужно научиться не только взлетать и садиться, а реально управлять самолетом в воздушном бою. Там. Разные маневры осуществлять. А вот взлететь, сесть, взлететь, нажать на кнопку и сесть это можно сделать в течение двух недель. Значит, вот вчера это да, вчера был, так сказать, звездный час Джо Байдена, но сегодня это еще не свершилось на тот момент, когда я записываю это видео. Но ожидается, что группа оголтелых вот этих мага, трампистов, сегодня собирается запустить процесс расследования, расследования против Байдена, семейства Байдена. Звучит это так. Использование, вернее как, продажа доступа, доступа к президенту Байдену для получения прибыли по всему миру в ущерб американским интересам. Речь пойдет, конечно, прежде всего о Украине и о Китае. Так что Украине, я вас предупреждал, говорил вам, Украине следует приготовиться, в том числе в плане заказных уголовных дел, которые по требованию Трампа были открыты в Украине и открывал их никто иной, как Ермак. Причем постарался не на шутку, вместо того, чтобы открыть одно дело, получилось так, что каждый... Правоохранительный или расследовательский орган Украины, который может открывать уголовные дела, уголовное расследование, каждый из них, видимо, по указанию, специально, видимо, было указание, в каждом открыть уголовное дело. Уголовное дело, оно так шло, типа под бурисму, но всем было понятно, что там самое главное против Байдена. На мой взгляд, чем это все может закончиться, я думаю, что ничем, по большому счету, потому что ну, при Трампе, когда Трампу все принадлежало, полный контроль над средствами, над силовыми ведомствами Соединенных Штатов, над всей юридической структурой. Он не смог этого сделать. Потому что для того, чтобы доказать... Здесь мало показать, что Хантер Байден, который, как известно, страдает от наркотической зависимости, мало доказать, что он собирал деньги по всему миру, включая Украину. Надо доказать, что он был в сговоре с отцом который занимал пост президента, и что взамен на получение больших денег, в частности в Украине, он от отца добивался каких-то какой-то благосклонности или каких-то ответных жестов хороших, жестов благодарности в адрес того, кто платил Хантеру Байдену эти Деньги. Я думаю, доказать это было невозможно, потому что там, ну, насколько я помню, речь идет о десятках, сотнях тысяч долларов, ну, это, в общем-то, это смешные суммы для того, чтобы это вменять президенту э, Соединенных Штатов, и вообще доказать это просто практически невозможно. Повторяю, Трамп даже не пытался это сделать, вернее, как, были такие побуждения, но ему сказали, что шансов никаких. Но э, расследование будет судя по всему, долгим, шумным, будет много писку-визгу, и вот, к сожалению, значит, Украина окажется вовлеченной в это дело. Приедут в Украину расследователи, ну, во-первых, от вот этой группировки мага из Конгресса, приедут частные инкогнито, инкогнито, расследователи Повторяю, сейчас бизнес секьюрити как со стороны республиканцев, так со стороны демократов, ну и будут искать, ну и помимо всего прочего, обнаружат, обнаружат э, признаки коррупции в высших эшелонах власти Украины, что никак не поможет Украине в ее трудном деле в получении помощи дальнейшей от Запада для успешной борьбы с агрессором. Ну, о коррупции поговорим позже, там много накопилось. А на этом я хотел бы на позитивных новостях, так сказать, закончить именно это видео, дорогие друзья. Как видите, подготовка идет полным ходом, быстро, я бы сказал, стремительно. Все должно быть у ВСУ. Ну, не все, но во всяком случае самое главное для того, чтобы привести орков в изумление, все должно быть вовремя, хотя все делается как, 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 как всегда в последний момент. Итак, слава Украине, слава ее вооруженным силам. Враг будет разгромлен, и победа будет за нами. Вам, дорогие друзья, как всегда, выдержки, мужества, веры в ВСУ. И уверенности, что победа будет за нами. До новых, скорых встреч.